Привет! Я Лео, я люблю узнавать что-то новое. Давай узнавать вместе. Что ты знаешь о ветре? Как ты думаешь, ветер имеет силу? Я могу быть сильным. Но ветер может быть еще сильней. Ветер может быть холодным. Ветер может быть теплым и горячим. Есть теплый воздух и есть холодный. Теплый поднимается вверх, холодный опускается вниз. Так возникает ветер. Силу ветра можно измерять анимометром. Ветер имеет не только силу, но и направление. Направление ветра показывает флюгер. Сила ветра измеряется в числах. Еще ветер имеет направление, значит, это вектор. Благодаря ветру воздушный змей может летать. С помощью ветра я могу летать на параплане. Ветер помогает птицам делать длинные перелеты. Ветер разносит семена. Ветер может совершать работу, с его помощью раньше люди мололи зерно. Ветер может отдавать нам свою энергию, которую мы преобразуем в электрическую. Ветер может помогать плыть кораблям. Ветер может быть сильным. Ветер может быть очень сильным, быстрым вихрем с дождем. Тогда его называют тайфуном. Ветер может быть очень сильным. Тогда его называют ураганом. Зеленые крыши уменьшают нагрев воздуха, а значит уменьшают число ураганов. Асфальт и бетон нагревают воздух. Деревья помогут избежать ураганов. Фабрики и заводы загрязняют воздух. Это увеличивает риск ураганов. Для того, чтобы ветер был нашим другом и помогал нам, мы должны беречь природу.